Давайте будем устраивать мир на весь мир. Как птица отдыхает на траве. Давайте устроим пир на весь мир. Давайте, отличная идея. А как же? Без этого не обойдется. Что ты за говно задел? Мне надо снести яйцо. Неси только потом. Пока. Лысый, иди пописывай. Ну и конечно же, пойду пописываю. Да, я тоже пойду пасу, я сад. Надо отдыхать. Надо отдохнуть. Блядь, уйди. Давайте пир на весь мир. Хоть подольше.